готовилась ко сну. И сегодня я работала на огороде, у нас был сильный ветер. Получается, меня, видать, поддуло, у меня кашель прям. Такой вот нехороший. Значит, я выпила 5 капсул новамина. Сейчас закапаю ЭПАМ 900 под язык. Вот, 10 капель. Вот такой мармелад рассосу до полного растворения. Вот он, Core Energy с прополисом. И нашим бальзамом корень от сегошника. Разотру грудь и укутаюсь и лягу спать. Надеюсь, утром стану бодрячком. По крайней мере, помогает он, как бы кашель. Мне вот, как бы я натираюсь, да, он не греет ничего, но вот эти эфирные масла проникают через кожу, и кашель стихает, и лучше становится. Еще можно им намазать ступни и одеть носки теплые. И так, и даже вот если температура, он собьет температуру. Ребятишкам прямо вообще хорошо. Всем здоровья, спокойной ночи. Пока-пока.